соответственно, вот эта проблема в данном ноутбуке и в ноутбуке Asus может быть именно из этой функции быстрое включение. То есть ноутбук должен выключиться, но по каким-то причинам уходит в какой-то левый режим и происходит то, что происходит. То есть по факту я сейчас, вот у меня нет пароля клиента от его WinDM, то есть я вот загружаю Manjaro, с Manjaro все работает идеально. То есть у Manjaro нет такой функции, она именно выключается, именно включается. То есть сказать клиенту, чтобы он отключил эту функцию быстрого старта и проверил, как это будет работать. То есть сейчас батарея заряжается, 66% он уже зарядил. То есть я поставил на зарядку 1,5 часа назад. И в принципе все работает. То есть на текущий момент ролик будет закончен. То есть я собираю сейчас ноутбук. Говорю клиенту о возможной проблеме, что вот эта галочка быстрый запуск. Я вам попробую сейчас, если где-нибудь у меня есть, да, у меня есть ноутбук с 8, я сейчас отдельно запишу этот кадр на плате захвата и отдельно вставлю поверх вот своей речи, которую сейчас говорю. То есть я сообщу клиенту убрать вот эту галочку быстрый запуск и проверить, как это будет работать. Если же у клиента все будет работать, данный ноутбук уже к нам не вернется и второго ролика по нему уже не будет. Если же это не есть проблема, то есть я ошибаюсь в своем предположении, то ноутбук нам вернется повторно уже на ремонт. Соответственно, все на этом на сегодня, дорогие друзья. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И увидимся с вами в следующих видео. Всем пока!